Что делать, если вы увидели ядерный взрыв? В первую очередь, пока ядерная пыль не дошла до вас, закройте все окна в квартире. И еще желательно закрыть шторы, чтобы вспышка от ядерного взрыва также вас не ослепила. Теперь, самое важное, подбегаем к холодильнику и набираем все самое необходимое. Продукты, воду, сладкое и так далее. А далее забегаем в душевую кабину, раскладываемся. Этих продуктов нам должно хватить на первую неделю. И самое главное, закрываем душевую кабину. Теперь от радиации вы 100% защищены, а еды хватит, чтобы пережить ядерную войну. Сидите себе спокойно и ждите конца своего.